Водевіль Біда Ніжнева серця аматорський театр Олександрійського районного будинку культури презентував 25 березня. Глядачам легка інтригуюча вистава і хороша гра акторів сподобалася. Публіка, яка на годину потрапила у яскравий світ Пушкінської епохи, довго після вистави аплодувала і не відпускала акторів зі сцени. Вибір режисера Ольги Косогоренко, яка зробила ставку на актуальність і сучасність звучання п'єси, виправдався. В прологі. У нас есть такое выражение сверхзадача. Так вот в прологе там говорилось, пьеса звучит современно, цена денег, цена любви, выбирать между правдой и ложью, по-моему, это достаточно современно. Это первое. Второе, второе, честно говоря, в наше такое непростое время. Человек приходит в театр, ну, наверное, надо немножечко... Ну, не надо. Я считаю, во всяком случае, что на сегодняшний день не нужно его пока грузить какими-то сложными проблемами. Действительно, люди пришли, люди абстрагировались от каких-то проблем, посмотрели, отдохнули. Особливо яскраво у постановці розкрила себе Антоніна Пилипенко. Вона втілила образ спокусливої Каті Стамбова, яка майстерно розігрує невинну дівчину перед головним героєм. Сподобалася і її конкурентка, вередлива Машенька у виконанні Юлії Циганенко. Ще одна претендентка на серце головного героя. А найбільше запам'ятався головний герой п'єси Олександри, який і страждав від свого ніжного серця. Зіграв героя легко і невимушено Олександр Яшний. Мені повізло. то, что именно такой образ э, совпал с моим вот естественным я, вот, то что довольно таки э, легко и просто было и играть, но с помощью нашего режиссера, которая поправила, сделала поправки, мне стало намного проще и легко вливаться в этот образ. Тому що він не сложный. Влюбиться, ну, для мене це дійсно очень легко і просто. Тим вот. більше в таких замечательных наших прекрасних дам. Олександр Яшний вважає, що подібна історія, коли герой закохується у трьох дівчат і не знає, яку обрати, може трапитися і сьогодні. Чи вдалося йому розкрити свій образ повністю? Акторові сказати складно. Говорить, що найкраща оцінка це реакція глядачів. Кожен раз, виходячи на сцену, я граю ну, немножко. По-другому, по-разному. И каждый раз я сужу по тому, как все происходит. Если зрители реагируют, то значит, я думаю, получился успех. Если нет отдачи от зрителя, значит, вот есть какие-то загвоздки. Зритель, он морально подпитывает. Когда благодарный зритель сидит, тебе хочется. Хочется играть для него. А не так, что ты просто пришел, отработал. Ну, это не работа. Это порыв души, который ты несешь людям. Это Нужно получать удовольствие от того, что ты делаешь. И э, когда зритель имеет массу удовольствия, вот, то, естественно, ты получаешь отдачу именно от э, этой атмосферы, которая находится в зале. А атмосферу создаешь ты, но с помощью зрителя. Режисер виступом своїх акторів задоволена. Позитивно оцінило акторську гру та режисерську роботу Олександрійського районного театру і журі Театральної весни Кіровоградщини, на якій Олександрійці презентували свій спектакль. У суботу, 28 березня. Режисер Кіровоградського театру відмітив також той позитивний момент, що кожного року районний театр показує різнопланові постановки. Минулого року ставили драматичну історію про дівчинку хвору на снід. Цьогоріч дарували глядачам легкість Дебилю. А режиссер Ольга Косогоренко уже раздумывает над наступной постановкой. Хотелось бы, я давно кручусь вокруг одной такой современной пьесы о бизнесмене. Ну, в общем, есть два бизнесмена, которые, один из которых менее раскрученный одолжил деньги, не смог их вернуть. Ну, тот говорит, ну хорошо, одолжишь мне на ночку Жену. И вот дальше развиваются события. Это вот один вариант, я вокруг которого кручусь. Другой вариант. На сегодняшний день у меня есть Саша. Очень яркий главный герой, который играл главного героя. Хотелось бы, обычные режиссеры тоже учитывают, вот, на кого это называется, на кого ставить спектакль. Хотелось бы по полной выкладке задействовать Сашу, там ему роли нет. И в этом году у меня Енина Михайловна наша, она в прошлом вообще удивительная женщина, она играла Дарью Михайловну в Кубыркину. Она уже раскрылась как очень яркая, такая ярко-характерная актриса, очень интересная актриса. Хотелось бы ей тоже какую-то такую роль. Поэтому есть Габриэль Запольская мораль пани Дульской. Она будет современная, потому что ну, двойная мораль, двойные стандарты это достаточно современно. И на сегодняшний день и там главная роль нашей Енины Михайловны обеспечена, Саша обеспечена. В общем, буду крутиться. Будуть думати, що може щось. Наразі ж олександрійці, яким не вдалося потрапити на прем'єру вистави Біда нежного серця, можуть насолодитися водовілем вже цього четверга. 2 квітня, о 13-й годині, актори зіграють виставу для школярів та студентів. А о 18-й годині чекають на всіх бажаючих. Тобто два спектакля 2 числа 2 апреля. приходите, дорогі мої, ми будемо раді. Ви відхнете, получите масу задоволення, Не захотіть уході від нас.